штук, которые нелегко определить, потому что даже вибростенд показывает нормальные показатели амортизаторов. Вот, для этого пришлось снять амортизатор, что вы сейчас и увидите. Рабочий амортизатор, в принципе, но по всей видимости, из него вышел газ. И вот что происходит в результате. Это уже новый амортизатор. Как все видите, шток утапливается довольно-таки сложнее, чем на старом амортизаторе. И выходит самостоятельно. Вот так вот.